атаке. Саят проваливал, прихватил Магейна в ключ. Как насыпал апперкот. Он как пропускает на встречу сейчас. Киркидявов, Саят. К этому бою мне помогал подготавливаться и профессиональный боксер Станислав Скороход и Влад Бесстрашный. И у нас была подготовка, длилась 20 дней она. И Медокина мне помогала в подготовке. Почувствовал, что людям понравился бой. Мне писали в личку, отвечал всем. Моя девушка Мелисса, друзья, тренера и фанаты. Бился до последнего. Рой Джонс. Отличный боксер. Да, как захочет организация, мне без разницы, с кем биться. Я ко всему буду готов. Готовился у себя в городе Талгар, в Алматинской области. Готовился, кроссы бегал, тренировался, бил мешки, хорошо подготовился. Физически и морально хорошо готов. С кем подраться? Я сильнейшим я хотел бы подраться. Кто это в моем весе, я даже не знаю, но сильнейшим я хотел бы подраться. Адреналин. Чего мне не хватало, это адреналин. За этим адреналином я приехал и приезжаю. Меня поддерживает моя мама, мои сестры и друзья мои поддерживают. Итак, друзья, наш следующий рейтинговый поединок в весовой категории до 80 килограмм. Молодость против опыта. Встречаем первого бойца. Алексей Гаврилюк! Наступательная манера, высокая скорость и тяжелый удар – вот секрет успеха, который почти принес ему положительный результат против Гребенюка Данила. Представляет город Житомир. Его рост 183, вес 78 и ему 20 лет. Обладатель черного пояса по тэквондо, КМС по казахскому двобою, а также мастер спорта по комбат-самозащите. Давайте поприветствуем этого перспективного парня, у которого однозначно большое будущее в нашей организации. А его соперником сегодня будет Серик Сармухамед.
Опытный спортсмен, чья карьера началась тогда, когда его сегодняшний соперник еще не родился. После ничьей против Ярошенко Игоря, с которой Серик был абсолютно не согласен, он возвращается и ждет получить свою первую единицу в графе побед. Представляет город Алматы. Его рост 181, вес 80 и ему 33 года. Базовый боксер, который начал заниматься еще в 96 году. КМС по боксу, победитель огромного количества чемпионатов республики. Давайте поприветствуем нашего гостя, друзья. Бойцы на середину. Ну что, друзья, у нас следующее противостояние. Гаврилюк Алексей, ему, кстати, всего 20 лет, из города Житомир, против Сармухамеда Серика из города Алматы, ему 33 года. 13 лет разница между бойцами. Ну и посмотрим, кто в этом противостоянии победит. Молодость или опыт. Да, как сказал Андрей Лимонтов, когда Серик начал заниматься боксом, Гаврилюк Алексей еще не родился. Плотно. С нокдауна начинается это противостояние. 4, Видно, не особо потрясен Серик. Готов продолжать поединок. Да, но тут как количество в качество не переросло. Ой, Вот ничего опасный себе. размен. Жестко прям мы слышим здесь эти удары. Бешеное Очень плотно. желание у Алексея победить. Вот, Ой-ой-ой-ой-ой. хороший боковой. Пошатнулись ножки у Серика. Да, и здесь ребята прям заряжаются в удары. Опять пропущенный С правый обеих боковой. сторон причем. И если так будет продолжаться, то На апперкот сейчас Гаврилюк пытался опасные вытянуть. встречные удары. А вот и сам Гаврилюк присаживается. Не знаю, будет здесь нокдаун. По затылку пришелся второй удар. Да, и это нокдаун. Сравняли 5, счет. 6, Но и если у Серика минус 7, балл, то все равно 10-8. 9, Получается 8-7 пока по этому раунду. Как на встречных курсах начинают бойцы, я думаю, что этот бой не продлится до третьего раунда. Да, коллега, я думаю, это закончится намного раньше. Серик, скажу так, не думает о защите, бросается с ударами, и это может плохо закончиться. Old school boxing. Стоп. Бой. Ой-ой-ой-ой-ой. Хороший удар. Прям наткнулся на него. И вот чуть ножки под... Загуляли у Серика, но он Да. будет стоять. Помним мы это и по прошлому бою. И, мне кажется, Алексею нужно дорабатывать сейчас. Да, сейчас есть у него Концовку. возможность. 10 секунд. Серик, скорее всего, будет клинчеваться, что мы и видим. Ну, ему надо восстановиться. Да, правильно. С его стороны. И первый раунд заканчивается. И хорошее начало поединка. Судьи готовы? Второй раунд, время, бой! Итак, смотрим второй раунд этого ярчайшего противостояния. И первый раунд показалось, что был больше за Гаврилюком Алексеем. Ой! Ну и второй раунд у нас начинается очень активно. Опять с рубки. Да, эти оппоненты стоят друг друга. Ну, я могу отметить, что показывает очень яркий поединок. Да, и Гаврилюку все-таки стоит... Ой-ой-ой-ой-ой! Встречные удары опасные. И Гаврилюку стоит все-таки закрываться, потому что Серик так тоже пробивает достаточно жестко, прям входит со своими атаками бесцеремонно. пока играют ребята в рулетку, кто первый, да, попадет. выкидывает Серик. Вот хороший встречный нокдаун. удар справа. И это опять нокдаун. Дотянулся Гаврилюк. Уже третий нокдаун за поединок. И я думаю, так долго не будет продолжаться.
Но нет, пока Серик продолжает. И казахский дух сейчас в прямом его проявлении. Время, бой! Да, несмотря на пропущенные удары, с характером у Серика полный порядок. Стоп, стоп! Еще клинч. Бой! Мало того, он после нокдауна опять же идет в атаку, не боится наступать, не боится пропущенных ударов. Да, пропускает вот сейчас. Такой хоккейный клинч. Поднял он сейчас хорошо Алексея в клинче. Видно, уже ребята немножко подустали все-таки. Ой-ой-ой, вылетает кап у Серика. И тут много он прям принимает уже. Я не знаю, засчитает ли это нокдауном. Но вот я думаю, что поплыл он в моменте. Время, бой! И Гаврилюку сейчас все шансы доработать. Не знаю, умышленно или нет, Вот предупреждение. проблема с капой. Время, бой! Заряжается Серик. И вот так вот сейчас. Чуть ли опять не Да. пропустил он этот правый встречный удар от Алексея. Да, Гаврилюк все видит. Не учится на своих ошибках, пропускает уже не первый раз на этот Да, удар возрастной справа. загибается. И Ой-ой-ой! зацепил Вот он это биг Алексея. драма шоу. Стоп! И правильно, Алексей клинчуется, выкидывает капу. Все верно. Как так и нужно поступать в такие моменты. Черный. Ну, собственно говоря, соперник делал точно так же. А, это все-таки капа была Серика. Ага, Оказалось, что вот. Гаврилюка. Ну, а две же лучше, чем Но это одна. пошло на пользу Алексею, он успеет восстановиться сейчас за эти пару Время, секунд. бой! Да, я думаю, сейчас будет уже... Ой, И опять у нас рубка. должен быть гонг совсем скоро. Ай, продлился бой до третьего раунда, чего я не ожидал. Бой яркий, ничего не скажешь. Капы. Судьи готовы? Судьи готовы? Заключительный третий раунд. Время, бой! У нас, друзья, третий раунд этого интересного поединка. Ребята опять начинают с рубки. Плотно по Хорошо корпусу. работает Алексей. Гаврилюк, да, пробивает. Время! И опять у нас проблема с капом. Да, вопрос, возможно, Серик просто капу даже и не сварил, поэтому она не Время, держится бой! на верхней челюсти. Стоп! Такое бывает, что Бой! ребята забывают капу, приходится одевать чью-то, либо... Да, цвет опасен для зубов. Видели мы, как уже вылетали зубы. Вот здесь Серик правильно изгибается в борцовской манере, не отдает спину, так сказать. Подсаживается Гаврилюк под атаку. И видно, что Гаврилюк подустал. Да, да. Бой! Сил у Серика осталось намного больше. И работает хорошо сейчас Серик по корпусу. да. Чувствует эти удары Алексей. Но уже отвечает, сам и Алексей, вот да, опасный включается. размен. Ой, опасно, опять выпадает капа. Время! Я думаю, что здесь рефери надо давать возможность закончить эпизод бойцам. Ну, сейчас эта пауза на пользу Алексею. Успеет он Однозначно. немножко восстановиться, отдохнуть. Две руки не трогай. А Серик уже идет. Серик настроен по-боевому. И вот попадает опять он. Стоп! И опять проблема с капой. Время! Мне кажется, уже проще без. Бой! Да, без капы продолжит. И вот бой. хорошие боковые удары. Стоп! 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 Серик, видно, тоже устал, но Идет вперед, пытается на забрать. последнем топливе уже. Столько он выдержал в этом бою. Стоп! Желание у него, конечно, победить бешеное. Стоп! Бой! Алексей подустал, нужно ему немножко дотерпеть. Стоп! Минус балл.
Ой! Он явно как не вышел. Да, здесь много могло быть минус баллов в этом бою. Ох, какой встречный удар от Алексея. Четко встретил Алексей Гаврилюк. Но этот бой не о минус баллах, это бой, а вот в том самом драма-шоу. Я думаю, этот бой запомнят все зрители. Да. Очень Сколько же смог выдержать Серик. Мало того, на фоне усталости попал такой хороший удар. А это значит, что нельзя расслабляться в бою ни на секунду. Да, и бой заканчивается, ждем объявления решения. В данном поединке единогласным решением судей победу одержал Гаврилюк Алексей. Серик, так ты еще не рубился у нас. Твои ощущения? Слов нету. Это вообще мясо закатили. Как так? Что-то не понял даже. Печально. Что-то пошло не так. Заждался, что ли? Не знаю. Что такое? Рубиться начал. Печально все. Ладно, Андрей, спасибо тебе. Не расстраивайся, Серик. Ты чемпион, умница. Леша забрал свое. Не ожидали от тебя, такого молодого, юного парня, такую рубку. Что-то поменялось в подготовке у тебя? Да, мне в подготовке помогал Стас Скороход, профессиональный боксер, чемпион мира, и Влад Бесстрашный. И моральная поддержка была от моих друзей и тренера Миды Кинави. Хочу поблагодарить организацию «Махач» за участие в боях, что вас постоянно зовут. Надеюсь, вы будете по всему миру участвовать и находить достойных соперников, бойцов со всего мира. Спасибо, Леха. Спасибо. Бонус заслужили? Конечно, заслужили. Один из самых кровавых поединков сегодня. Подготовка была стандартная, особо ничем не менялось. 3 раза в неделю физуха, 2 ОФП, 1 СФП. Работа в парах, работа на лапах. Ну, думаю, все как у всех. Да я, собственно, вес не гоняю, я 103,5. Держусь постоянно, поэтому весогонка для меня не актуальна особо. Ну, Махач, потому что это топовая организация, а кулачные бои в целом, потому что, ну, они мне импонируют. А вот моя супруга, она меня поддерживает всегда. Даже в момент, когда нам, собственно, нужно ехать в роддом, она меня садит и поддерживает здесь. Будем отстреливаться по очереди. Привет, меня зовут Андрей, прозвище Черный. Готовился бой, как всегда, очень усердно, то есть готовился каждый день с тренерами, то есть думаю, бой пройдет очень хорошо. Да, знаю, что мой соперник реально имеет необычный стиль, то есть один из всех бойцов, что именно любит выставлять локти, поэтому буду очень с ним опасно. Ну, типа не опасно, буду очень, очень аккуратно работать. В принципе, места звонки не было, так как я в тяжах выступаю, поэтому только кушал. Крутой заряд адреналина, крутая поддержка от зрителей, то есть нравится этот вид спорта.
будет заряд в глазах. Как в прошлый раз мне говорили, что в бою у меня не было огня в глазах и не было заряда, то в этот раз покажу намного лучше бой. Соперник очень опасный, поэтому буду работать аккуратно и уже как покажет бой, так и будет. То есть не могу сказать, досрочно или несколько раундов буду работать. А сейчас встречайте, пара полуфиналистов Гран-при в тяжелом весе. Хочу напомнить, что победитель этой пары в финале сразится с Моучиным Андреем, который прошел финал автоматически из-за того, что Шейко Максим по прозвищу Зуб выбыл по причине проблем со здоровьем. Ну а первым мы рады приветствовать Оголя Андрея по прозвищу Блэк. Самый молодой тяжеловес нашей лиги, чья физическая мощь и желание развиваться заслуживает уважения. Мастерски используя прием хоккейного клинча, Андрей стремительно шагает к титулу самого сильного тяжеловеса. Представляет город Крапивницкий. Его рост 195, вес 100 и ему 21 год. Базовый боец ММА, КМС по хортингу, чемпион Украины по хортингу. Давайте поприветствуем Андрея и поддержим его. А его соперником станет Рустам Ахлиулин по прозвищу Мансур. Верный последователь школы самообороны Паши Крепчестали, который впитал в себя лучшие навыки и советы и отлично пользуется ими в нашем промоушене. Невероятный нокаут «Корпус» в прошлом сезоне против мягкого Богдана еще раз продемонстрировал снайперскую точность и фантастическую хладнокровность Рустама. Представляет город Киев, его рост 192, вес 103 и ему 34 года. Давайте поприветствуем Рустама и пожелаем ему удачи. Бойцы на середину. Итак, на ярчайший бой нам сейчас предстоит с вами увидеть Оголь Андрей по прозвищу Блэк, который идет на серии из 2 побед и 1 ничьей, против Аглиулина Рустама по прозвищу Мансур, который идет на серии из 2 побед. Я думаю, что бой должен быть очень интересный. Да. Смотрим. Ребята весят более 100 килограмм. Уверен, что каждый удар здесь чувствуется. И может стать последним. Опять мы сегодня не единожды видели, как точность, даже не сильный удар, решает. Сколько нокдаунов было именно точных. Ну, ох, как сильно ребята вкладываются. Удары.
Вот хороший боковой. Мансур прям запихнул Мансура. сейчас левую руку свою. Дальний он работает в левше. И очень правильно работает, заступает за переднюю ногу оппонента. А вот сейчас на прямой серии прямых Андрей ударов зашел, да, Оголь 4, 5. по прозвищу Блэк. Не ожидал Мансур такой комбинации от... Да, подхватил Андрей Андрея. атаку. И сейчас... Ой, вот сейчас в той же Вот мы манере слышим эти продолжает удары. Андрей. Промахивается Мансур с дальней руки, и сразу Андрей подхватывает. Мансур виснет. И Оголь прям пытается вырвать победу. Мансур вроде не плывет, хоть и пропустил удары. Накидывает Оголь. Вот, и пропускает он небольшой такой удар справа. Все Хорошо, чаще и чаще. у хорошо Андрея. очень. Это Оголь работает в разрез и меняет он сразу после своей атаки. Меняет он положение. Не остается на линии атаки. Вот сейчас. Вот Ой, хорошо попал. Андрея. Прям поплыл Мансур. Я думаю, что это друзья. нокаут. Все, да. Это нокаут. Это нокаут. Точно вставил Андрей Оголь по прозвищу Блэк свой удар. Ну и, друзья, уверен, что еще увидим мы яркие поединки от Оголя Андрея. Интересный парень, перспективный. После таких нокаутов нужно немножко прокапаться какое-то время, не сразу выходить в бой, потому что очень опасно, что Да, обычно- голова уже будет не так держать удар. Обычно после таких нокаутов требуется полгода Восстановление без занятия спортом. Без занятий спортом, без спаррингов, потому что это может все плохо обернуться для здоровья. Ну и пришел в себя Мансур Рустам. Надеемся, он как можно скорее восстановится. Да, но не советуем сразу начинать тренировки, как это зачастую бывает. Так вот ребята пытаются реваншироваться, и после этого все. Ставится крест на карьере. Ну, а мы поздравляем Оголя Андрея. Иди сюда. В данном поединке нокаутом в первом раунде на первой минуте 44-й секунде победу одержал Оголь Андрей по прозвищу Блэк. С Моученом, кстати, дрались ребята в прошлом турнире. Была ничья. Теперь они сразятся в финале Гран-при. С победой, Андрюха. Как дался тебе этот бой? Сейчас, секундочку, отдышусь еще. Ну, в первую очередь хочу поблагодарить всех, кто остался на последний бой, поддерживал, смотрел. Большое спасибо вам. Также хочу поблагодарить своего соперника за этот бой. Надеюсь, с ним все хорошо, потому что все-таки здоровье главное. И он будет дальше выступать. Ну, а вообще хочу поблагодарить своих тренеров за поддержку. Так что всем спасибо.